Смотрите в будильнике. Правда ли, что в Липецке на Новый год устроят парад Дедов Морозов? Узнавал Антон Пальчиков в рубрике «Доверяй и проверяй». Ну, не знаю, наверное, такой веселый, живой. Елена Борисенко продолжает рассказывать об интересных местах нашего города. В сюжете «Сам себе экскурсовод». Здесь можно посмотреть, как изготавливается шоколад из какао-бобов, как изготавливаются разные сладости. День открытых дверей в одном из фитнес-клубов Липецка. Какие призы там можно было получить и на каких мастер-классах побывать, расскажет Галина Кузнецова. Все это и не только смотрите в будильник.